Слушайте с верой до конца эту сильную молитву, Богородица спасет вас, ваших детей, исполнит все ваши прошения во благо. О, Пресвятая Владычице, Богородице, к Тебе с усердием припадаем, Царица Небесная, Мати Христа, Бога нашего, умоли Сына Твоего и Бога нашего. Напишите имена и прошения в комментариях. Да подаст нам благодать свою и милость, да оградит нас от всякого зла видимого и невидимого, прими моление нашего преблагословенное, и благослови труды наши, да подаст нам Господь, хлеб насущный и изобилие плодов земных, даруй помощь Твою в делах наших, настави нас на путь правый и спаси от беды напасти, исцели недуги душевные и телесные, огради нас и чада наши, и всех сродников наших, от всякого зла, напасти и искушений, Пресвятая Богородице, покровительствуй нам в житии нашим даруй, благословение на всякое дело благое, направи стопы наши, дабы во всем воля Божия исполнилась, научи нас смирению и терпению, в вере утверди, мир душевный даруй и огради от врагов, видимых и невидимых, умоли Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, да простит нам грехи наши, просветит сердца и мысли наши, да сподобит нас проходить и путь всего жития в мире и правде. Даруй нам, Владычице, здравие телесное, спасение душевное, укрепи нас в вере и любви, и буди скорая помощница наша во всякой нужде и скорби. Тебе предаем семьи наши, чада наши, и думы наши, к Тебе прибегаем во всяких обстояниях жизни нашей, и на Тя единую надежду возлагаем. О, преблагословенная Богородица, спаси нас, защити и помилуй, настави и сохрани, дабы в благочестии и правде прославляли Тя и Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, с обезначальным Его Отцем и Пресвятым Духом ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О, Пресвятая Владычице, наша Богородице, Спорительнице хлебов, к Тебе с верой и усердием прибегаем, недостойные раби Твои, насупованием на милости человеколюбие Твое многомощное, услыши нас грешных и сокрушенных сердцем, и не отврати лица Твоего от нас, но милостивно прими молитву нашу. Напишите имена и прошения в комментариях. Яко матерняя любовь Твоя непреложна, и милосердие Твое неиссякаемо, Пресвятая Богородице, Ты есть и заступление наше и прибежище, в Тебе всемилостивый источник утешения обретаем, и к Тебе прибегаем во всякой нужде и скорби, воззри ныне с высоты небесной, на чада наше от благости Божия Тебе порученные, и простри над ними все святые Твой покров, избави их от всякого зла, от враг видимых и невидимых, от беды, напасти, от болезней тяжких и недугов душевных и телесных, даруй им здравие крепкое, дух правый и умиление сердечное, да возрастут в страхе Божием на спасение и в жизнь вечную. О, Пресвятая Владычице, Ты есть неоскудевающий источник милости и благодеяний, укрепи чад наших в вере святей, огради их от соблазнов мира сего и настави на путь правый, во всяком деле Богом содействуй им. Огради их, Богородице, як уже стеною нерушимою, от стрел вражих и сетей лукавого, и всякое злое начинание, да не приедет к ним. Даруй мудрость, рассудительность и послушание, в разум истины настави, научи их любить и Господа, и творить и волю Его святую, благослови труды их и дела рук их, да возрастут они в благодати и премудрости, и в укреплении телесном и душевном, Ты бы, Пресвятая Спорительница хлебов, хлеб насущный даруй детям нашим во все дни жизни их, да не оскудеют они ни в чем потребном, но с благодарением да прославят Тебя, яко милостивую Матерь всех христиан. Покаянно исповедаем пред Тобой, Владычице, беззаконие наше и согрешение наше, яко часто не брегли о спасении душ наших, и чад наших не возводили к Богу должным образом. Прости нас много милостиво и не отрени молитв наших о чадах наших, и спроси у Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, прощение согрешений наших и укрепление в добродетелях, возведи чад наших на путь покаяния, да не уклонятся ни от правды Божией, но да последуют за Господом во все дни жизни их. О, всеблагая заступница рода христианского, простираем руки наши к Тебе с верой и упованием, и молим Тебя слезно, не оставить чад наших в дни лукавые, но покрых святыми Твоими молитвами,
да не коснется их взвода, не падут они в искушениях, но да прославят имя Господне в чистоте сердца и в простоте духа, ты бы си пречистая Матерь Света и подательница всем благодати Твоя неиссякаемая, и через Тебя спасение даруется всякому, призывающему с верою и любовью святое имя Твое. Взирая на Твое многотекущее милосердие, Пресвятая Владычице, молим Тебя, буди прибежище и пристанище детям нашим во всякой опасности и нужде, укрепи их тяжкие минуты жизни, да не изнемогут они в скорбях и испытаниях. Ты бысь заступница непостыдна, и кто к Тебе прибегает с верою, тот не погибнет вовеки. На Тебя, Богородице, полагаем упование наше, Тебе веряем судьбы чад наших и просим с любовью. Охрани их от всяких зол, опасностей и врагов, видимых и невидимых. Молим Тебя, Пресвятая, спорительница их любов, обильно ниспошли хлеб небесный и земный детям нашим, да будут они насыщены не только хлебом насущным, но и Словом Божиим во спасение души их. Даруй им разум, да познают путь истины и силы, да следуют по нему неуклонно. Огради их от всякого зла, и да будут они тверды в вере, мужественны в испытаниях и непоколебимы в уповании на Господа. Пресвятая Владычице Богородице, буди с ними на всякое время вне радости и вне скорби, в юности и в старости, и до конца дней их не остави их, милостью Твоею благослови житие их и деяния их. Даруй мирную и радостную жизнь, да достигнут Царствия Небесного и да прославят Всесвятое имя Божие во веки веков. Аминь. О Пресвятая Владычице Богородице, спорительнице хлебов, заступнице усердная рода христианского, Тебе с покорным сердцем припадаем и с усердной молитвою взываем. Напишите имена и прошение в комментариях. Услыши нас, недостойных раб Твоих, и заступлением Твоим защити нас от всякого зла, бед и напасти. Ты, яко же Мать и Спасителя нашего Иисуса Христа, покровом Твоим святым осени нас грешных, от врагов видимых и невидимых, от внезапных бед и напасти. Спаси нас от погибели вечной, настави на путь праведен, да житие наше мирно и благословенно будет. О Владычице Богородице, Ты есть испарительница хлебов, яко же благодатная питательница жизни нашей. Молим Тебя, не лиши нас милости Твоей, насыти души и тела наши благословением Твоим и хлебом насущным, спаси от глада, нищеты и скорбей, сохрани нивы и поля наши от неплодия, града и бури, утверди мир на земле нашей, дабы в мире радости и благо процветания поживали восхваляющие Тебя и Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, во все дни жизни нашей. О преблагословенная Дева, Мать Господа нашего, источниче исцеления и милости, молим Тебя о скором избавлении от всяких болезней, души телес наших, исцеление мощи наши, укрепи нас в вере и терпении, даруй здравие и крепость страждущим, преклони ухо Твое к молитвам нашим и умоли Сына Твоего, Христа Бога нашего, да спасет и помилует нас, дабы в мире и здравии душевном и телесном служили Ему, исполняли заповеди Его. О Мать Господа, прибежище и покрови наше, спаси нас от горя, бед и напасти, избави нас от всякого зла, Ты же, о благодатная, весь и немощи наши, не презри молитвы наши, но услыши и помози нам. Даруй мир сердцам нашим, утешение в скорбях и покров Твой на всякий день. Сохрани нас под покровом Твоим от всяких бедствий, от врагов, от зависти и злобы человеческой, да будем мы Тобою предстательствуемы и хранимы во все дни живота нашего. О Всеблагая Владычице, покрови нашей заступницы пред престолом Всевышнего, прими молитвы наши сей и спаси нас. О Мати Христа, Бога нашего, Тебе слава, Тебе хвала, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воду прошед, яко сушу, и египетского зла избежал, израильтянин вопияше, избавителю и Богу нашему поим. Пресвятая Богородице, спаси нас, Божию силою благочестно укрепиме радостно славите, икону Твою пречистая, заступление граду Твоему и всем людям Твоим, державу неразрушиму пресвятая, и стаду Твоему утверждение. Пресвятая Богородице, спаси нас, благостыню и милость почерпаем Твоими молитвами. Ты, бо Бога сильного родила, и спасающаяся благоверная, молением Твоим пренепорочная. Его же ради Тебя облажаем все, Владычице, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Твою святую икону почитающий, пречистая Богородице,
Тобою спасение, нетлену даруйся, и неразрушимо веселье, и надежда покрова держава, и душам нашим прибежище, и ныне и присно, и во веки веков аминь. По Твоей кровь притекаем, Владычице, люди Твои пренепорочные, помощница буди нам рабом Твоим, и спасению прошение подающий, любовью поющим Тя. Небесного круга верхотворче Господи и Церкви, зиждителю Ты меня утверди в любви Твоей, желании краю верных утверждения, едине человеку любче, Пресвятая Богородица, спаси нас, всечестную Твою икону, Пресвятая Дева Чистая, ангел множества на небесех, И человеческий род на земле блажит, яко мати бысть Творца всех Христа Бога, того молящий за ныне престай молим тя, и жена тя с Богом упование возложихом, Богородица припета и неискусобрачная, Пресвятая Богородица спаси нас, посвящающий богочестно верно притекающих ко храму Твоему и припадающих любовью к иконе Твоей, избави нас от всяких бед и победы даруй православным христианам на поганые, и милостиво сотвори нам Сына Твоего и Бога нашего, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, девического Твоего чрева красин квас явился, израстила бы и семирови жизнь, всего ради силы небесной выпию Тебе, Богородице, радуйся, благодатная Господь с Тобою, и ныне и присно, и во веки веков аминь, радостными душами и в веселье сердца, приимши ум к Твоему честному святому образу, и всеверней молим Тя, Богородице, яко пречистому Сыну Твоему млеко подаваеси, и жена спитавай милостью Своею. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Церковь Твоя свято празднует Твоего славного образа явления, и всеверней поющий зовем Тя прилежно чистая Дева, вся верная укрепи на вражию силу и советы беззаконных разори, и живот наш направи творите божественную волю Сына Твоего. Услыша, Господи, смотрение Твоего таинства, разумех дела Твоя, и прославих Твое божество. Пресвятая Богородица, спаси нас, Ты, оба Дева чистая, к свету незаходимому пришедший, помяни нас, молящий Сына Твоего и Бога нашего, Твою честную икону празднующих подати грехов оставления. Пресвятая Богородица, спаси нас, як уже солнце святозарное небо приходящее сияет, и Твой божественный лик лучи испущает, страстей же мгу от нас отгоняя, дарует душам нашим очищение и от бед освобождение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне мрак злобный потребися, и солнечный и душевный свет воссия, все непорочные Божия Матери, праздник честного образа Его же благочестно празднуем, и ныне и присно, и во веки веков аминь, прибежище великое, похвала пречистая, пренепорочная Мати Всепетая, таки вот умные святыни, Ты целеб, источник неисчерпаемый, чтущих Тя покрывай от всякого зла, Скуемя отринуйся от лица Твоего свете незаходимый, и покрылами есть чуждая тьма окаянного, но братимя и к свету заповедей Твоих, пути мои направи, молюся, Пресвятая Богородица, спаси нас, исполняется святыни всяческое, к Тебе прибегающим, и прощение вернее приемлюще. Празднуем Твою святую икону и молим Тя, пречистая, подати нам благодать и милость в день судный. Пресвятая Богородица, спаси нас, вельми добротою краси Тя, Бог, яко в человецах свет на руку Твоею. Я же едина во свете Его упование христианам, помощница сущим в нуждах и скорбях, и пристанище в пучине труждающимся, моли избавитесь от напасти, любовью чтущей икону Твою, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко другий рай всем познавается, стяжавый посреди благоухания цвет, Твой честный праздник Божьим благоуханием верных сердца исполняет, и же любовью чтущих Тя пренепорочная Владычице, и ныне и присно, и во веки веков аминь, облак бывайся, Дева, дождю Божию, пренепорочная Владычице, воду спасительную спущающей, землю грехми иссохшую напоивший, приводящий плод творению добродетели, всего ради ублажаем Тя». Очисти мя, спаси много, бо беззаконие моя, из глубины зло возведи, молюся, к Тебе, бо возопих и услыша мя, Боже, спасение моего, Пресвятая Богородица, спаси нас, прежде всех век сущего, яко отрача родилась,
и наши сердца обновилось, многими грехи обещавши, и обновление прими нашего пения, приносящее Твоему празднику, Богородице, Преснодево, Пресвятая Богородице, спаси нас, Дева Мария, Богородице, воистину, яко облак светлый нам воссия, к тому Адам не осуждается, и Ева оту освободися, всего ради и мы зовем вопиюще с дерзновением едини чисти, Пресвятая Дева, моли Сына Твоего, подати грехов оставление, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, душа всяка веселится, сошедшаяся в Церковь Твою и пред иконой Твоей, взывающая Деву Богородице, всех и нас озари и просвети сердца наша, Дева Мати Владычице, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Днесь небесные врата отверзаются, и дверь божественная предгрядит. Днесь радости благодать начинается, являющий мирове икону Божия Матери, Книже Всеверней возопеем. Радуйся, благодатная, Господь, с Тобою. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но при дворе, яко благая, на помощь нас верно зовущих ти, ускори на молитвы и почисти на умоление, предстательствующий присно Богородице чтущих тя, к Богородице вопием любовью, радуйся, граде Господень, радуйся, скипетре Давидов, радуйся, палата одушевленная, радуйся, ручко божественные маны, радуйся, неопалимое купино, радуйся, свечниче звати, радуйся, священню гасимая, радуйся, горо Божия, преосиненная, радуйся, огненосный престоле, радуйся, лествице и дверь небесная, радуйся, жезле Аарону неважно прозябы, радуйся, всех спасающих от всяких бед и скорбей, и моли, пречистая Сына Твоего, получите нам милость в день судный. Боже, снисхождение огню стыдейся в Вавилоне иногда, всего ради отруцы в пищи, радованную ногою, яко в цветнице ликующе пояху, благословенности Боже, Отец наших, Пресвятая Богородице, спаси нас, Царица всех пришедших, небесный кров на славу нам устави, притекающих к иконе Твоей святей, ей же спасаемся от невидимых враг, нахождения, к Сыну Твоему вопиюще, благословен Бог, Отец наших, Пресвятая Богородице, спаси нас, Рождеством Твоим, Госпоже Богородице, Дево, и всеми Твоими праздники, круг лета венчася, и ныне украсти день честные Твои иконы, благодать источающие, мы же все верные во храм Твой притекающие, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, все силы небесные восхваляют росшую Господа и роди человечести, прославляют ее и радостно взывают, о прибежище наше, надежда и покров, и ограждение от вражьих нахождений, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Благодатное облачко окропи нас свыше росою благодати и милости Твоя, чтущих день праздника Твоей святой иконы, еже почитает, поет и славит всяка душа радующаяся, благословена Ты в женах и благословен плод чрева Твоего. Безначального царя славы Его же трепещут небесные силы, пойте, священницы, люди, и превозносите во все веки. Пресвятая Богородице, спаси нас, Царица Иси всех единобого, Богородительница чистая, Святый престол и палата Христа Бога, Его же моли очтущих Твою честную икону, подати грехов, оставление. Пресвятая Богородице, спаси нас, руками святыми истину понесла Иси в Тебе воплотившегося Господа на земле преславная, и ныне восшла Иси превыше небес, и оставши человеком пресветлый образ Твой, моли Сына Твоего и Бога нашего подати нам, оставление грехов. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Божественней и Грате Пророце, чтущей Девы Богородице икону, табы исполни всех речения, вами сказуемого, гроши Христа всех царя, Его же превозносим во веки, и ныне и присно и веки веков, аминь. Падшим восстание, унывающим радование, заблудшим наставнице, болящим посещение исцеление, и всем христианам спасение, соблюди нас, Госпоже, вопиющих и чтущих икону Твою, и избави нас от всяких бед, устрашися всяк слух неизреченно Божие, снисхождение, яко вышней воли снеди даже и до плоти, от девического чрева быв человек,
тем же Пречистую, Богородицу Вернее, величаем, Пресвятая Богородице, спаси нас, преславная глаголашеся о Тебе, Граде Божий, и присно царствующего небесными и земными, о Тебе росшегося, и от земли тя на небо возведша, ему же непрестанно молися о чтущих преславного лика Твоего, изображение с ним же тя величаем, Пресвятая Богородице, спаси нас. В бесплодных чинове Патриарх, Собор и Апостол, Божественный состав, пророческие лики, мученичести и полцы, святителей и преподобных, Отец лики, и все святые, веселитесь с нами, празднующие, Божия Матерь, честную икону и величающие, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, всяческое святилось Рождеством Твоим, Пречистая Дева, и явилось и большее просвещение, Пречистный день образа Твоего, яко же празднуешь Тебе, величаем, и ныне и присно во веки веков, аминь, вознеси рог православных христиан, и низложи иноплеменных шатания, Богородительница Пречистая, не воеваны соблюди грады Твоя, и вся страны христианские сохрани в них же, великое Твое имя и многославное величается, и верно славится от всех, Владычица Чистая, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Богородицу Марию всего споим, радуйся, Мати Божия, радуйся, лествица одушевленная и разумная, радуйся, купино неопалимая, радуйся, стамно всесвятая, радуйся, цвете веры, радуйся, жезле прозябшей, радуйся, золотая кадильница, радуйся, гору Божия, преосененная Дева, радуйся, разрешение первой Евы, радуйся, престоле Божий, радуйся, благодатная, Господь, с Тобою, подашь и нам, недостойным, росу благодати Твоя, яви милосердие Твое. О, преблагословенная, пречистая, Владычице Богородице, спорительнице хлюбов, утешение наше, прибежище и покрови, всех нас грешных и недостойных, Тебе, Мати Сладчайшая, с любовью и смирением припадаем, сокрушенно взывая к Твоей благодатной помощи и заступлению, Ты, яко Мати жизни, ходатайце утешение наше, не презри воздыхание наших, но услыши молитвы и прошения раб Твоих в немощах и скорбях сущих. Напишите имена и прошения в комментариях. О, заступница усердная, Ты еже в бедах и нуждах скорое пособие нам являешь, прими моление наше, о здравии исцеление всякие, язвы душевные и телесные, покровом Твоим осени нас и избави от всякого зла, греховой болезни видимых и невидимых врагов, да подастся нам Тобою велия благодать Господня, да утвердимся в вере, надежде и любви, и да исполним заповеди Господни во все дни живота нашего. Прими, о Мати милосердное, покаяние наше, яко во грехах многих и беззакониях пребываем, просим Тя, Пречистая, умоли Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, да простит нам согрешение наше вольное и невольное, и не попустит падение нашего во грех, Ты боися упование и ходатайство о спасении нашим, да не лишимся мы радости вечной, но да сподобимся Твоим предстательством наследовать и Царствие Небесное. О, преблагословенная Дева, спорительница хлебов, Ты еже молитвами своими даруешь и земле плодородие, и вся благая не спасли нам, грешным рабом Твоим необходимое, для живота нашего хлеб, мир, здравие, счастье и благополучие. Да не оскудеет житницы наша, и не будем мы лишены ни телесного, ни духовного хлеба, но да пребудем в довольстве и радости славяща Тя и благодателя нашего Господа. Молим Тя, Владычице, о семействе нашем и о всех сродниках наших, да будут они по Твоим покровам ограждаемы от всякого зла и бед, укрепи в нас любовь и единомыслие, да поживем в мире и благочестии, Тебе служащие и Господа Бога нашего славящие, да утвердишь и нас благочестие и праведности, и да исполнишь и сердца наши миром Твоим. О, всеблагая Мати, не остави нас в скорбях и нуждах наших, но буди с нами во все дни жизни нашей, подай нам помощь Твою в преодолении всяких трудностей и искушений, дабы с Тобою сподобились мы спасения и вечной жизни со Христом Богом нашим, да не погибнем во грехах наших, но Твоим предстательством да сподобимся наследовать и радость небесную. Прийди на помощь нам, о спорительнице наша, и не спасли благодать Сына Твоего на вся дела рук наших. Умоли Его о прощении согрешений наших, о даровании здравия, благоденствия, достатка и спасения,
да будут врата милосердия Божие отверсти пред нами в настоящем веце и в будущем, и да дарует нам Господь жизнь вечную в Царстве Своем Небесном. О, Мати Божия, Ты же изливаешь обильные дары Своей благодати на весь мир. Утверди нас в вере и страхе Божией, научи нас ходить по заповедям Господним, дабы благословение Господне почило на нас и на чадих наших. Молим Тебя всемилостивое дарование нам покаяния искреннего и прощения грехов наших. Благослови труды нашего Мати-Спорительницы и даруй нам плоды их обильные, да будем достойны пред Богом не только телесных плодов, но и духовных даров, и да возрастем благочестие и добродетели. Прими молитву сию пречистой Владычицы и не остави нас грешных в нуждах и бедах наших. Ты боисти упование наше, ходатайство и заступление пред Господом. Да будет имя Твое благословенно во веки, пречистая Владычица, Богородица, и да славится через Тебя возлюбленный Сын Твой, Господь наш Иисус Христос, Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О, Пресвятая Владычица наша Богородица, Спорительница хлебов, Тя, Мати Господа нашего Иисуса Христа, с умилением сердечным молим, напишите имена и прошение в комментариях. Услыши нас грешных и недостойных рабов Твоих с плачем и покаянием, предстоящих пред Твоим святым образом, Ты есть и покров и защитница рода христианского, не остави нас без Твоего заступления и милосердия. Пречистая Мать, к Тебе прибегаем в скорбях наших во всяких нуждах житейских и телесных, смиренно просим Тебя, простри руку помощи Твоя, избави нас от всякие беды, болезни душевные и телесные, моли Сына Твоего и Бога нашего, о прощении грехов наших, да исцелит нас от язв греховных, от недугов телесных и душевных, покрый нас святым умофором Твоим, да мне прикоснется к нам зло, и не належит бремя тяжкое на души наша. О преславная Владычице, Спорительнице хлебов, благослови труды наши и всякое дело рук наших, о моли Сына Твоего, да дарует нам хлеб насущный, благополучие, здравие и мир в домах наших. Научи нас грешных и слабых в терпении и смирении проходите житейский путь, исполняющий заповеди Господни, не преклоняя колен пред искушением и злом. Молись о чадах наших, да сохранишь я в здравии и благочестии, всякого злого пути отвращай и ко свету Христову наставляй, да пребудут они под Твоим покровом, о Мати милосердия, от злых человек и бесовских наветов в защищении, да в вере, любви и добродетели возрастут славящие Господа и чтущие Тебя, яко заступницу усердную, Пресвятая Дева, Ты есть радость скорбящим, утешение печальным, покров обиженным и немощным. Прояви к нам Твою милость вне беды напасти, избави от сетей врагов видимых и невидимых от злых людей, и козней духов лукавых не допусти до зла владеть сердцы нашими, но огради нас от всякого зла, да пребудем по Твоим заступлениям, и враги наши да будут посрамлены. Молись, о Пресвятая Богородице, да подаст нам Господь благодать Духа Святаго, да укрепит веру нашу, даст силу противостояния искушениям, сохранит нас в мире и любви, настави нас на путь истинный, да в смирении и правде следуем за Господом, во всем угождающе Ему, пребывающе под Твоим покровом. Милостивая Мать, Спорительница хлебов, не остави нас грешных час испытаний и болезней, исцели недуги наши, укрепи нас в немощах телесных, и даруй мир душам нашим, утверди сердца наши в надежде на милость Божию, да не отпадем от веры и упования на помощь Твою. О Владычице Богородице, презри милостиво на семьи наши, на чада наши, и благослови их на всякое благое дело, поддержи их в учении и труде, даруй им преуспевание, здравия и долготу дней. Простирай на нас руку Твою благодатную во все дни живота нашего и во всякое время нужды наши, прийди на помощь, не оставляющий нас, без Твоей милости и заступления, Спорительница хлебов, Владычице пречистая, с покаянием и смирением призываем Тя, яви нам Твое заступление и благослови нас на всякое доброе дело, да будем под покровом Твоим защищение от всякого зла, избавление от беды и скорбей, в здравии и мире пребывающе славим Тя и Сына Твоего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение и покров Пресвятой Богородицы пусть пребывает со всеми вами.